В этом видео мы сделаем парочку ретро-светильников из фар мотоциклов, которым больше 60 лет. Разыграем его среди вас, а один подарим известному блогеру. Здрасте. Также создадим эффект левитации при помощи эпоксидки и разберемся, как же гнуть дерево. Приятного просмотра. В качестве источника света я буду использовать вот такую фару от советского мотоцикла. Конкретно такие фары ставили на тяжелые советские мотоциклы типа Урал. И этой фаре уже больше 60 лет. Понятное дело, что за эти годы время взяло свое. Поэтому разбираем ее для того, чтобы отреставрировать. Как я ни пытался, этот винт у меня так и не получилось выкрутить. Поэтому беру универсальную отвертку и аккуратно выкручиваем невыкручиваемый винт. Заодно и подчищаем от ржавчины. Вообще, очень занятное дело разбирать такие вот старые агрегаты, чего там только не найдешь. На этот раз мне особенно повезло, и я вытащил настоящий джекпот. Игру под названием Raid Shadow Legends, которая, к слову, является спонсором этого видео. В нее вы сможете рубиться как на мобилке, так и на ПК. Да и как в нее не рубиться-то? В ней вы найдете коллекцию из 500 чемпионов, бесчисленных артефактов и миллиарды различных команд, которые вам предстоит протестировать в битвах. А если некоторые из ваших чемпионов не справляются с задачей, ну или просто вам надоели, их можно скормить своим любимчикам, для того, чтобы повысить ранг любимых чемпионов. Лично я так и сделал, после неудачной битвы в режиме подземелья. Не, ну а чего они? И уже к битве на арене я был готов во всеоружии. За последние пару недель в игру было добавлено множество обновлений. Теперь можно собирать уникальных чемпионов из частиц. Также появился новый базар, где можно приобрести себе ценные предметы. А еще были продлены вознаграждения за ежедневный вход в игру до 270 дней. Поэтому сейчас просто идеальное время для того, чтобы скачать рейд. Только по моей ссылке. И получи 3 древних осколка, запас энергии, 100 тысяч серебряных монет, а также крутого чемпиона законницу в качестве бонуса. И поторопись, бонус будет доступен только следующие 30 дней. А мы продолжаем. Как вы видите, помимо крутой игры, в фаре нашлась вот такая схема, которая лежит там с момента изготовления, по всей видимости. Ну а дальше разбираем все узлы, не особо запоминая, что и как подключено, так как в дальнейшем мы упростим эту конструкцию по максимуму. После того, как все разобрано, занимаемся подготовкой к покраске. Убираем краску, ржавчину и так, пока не получим блестящий металл по всему периметру. Хромированный ободок в итоге мы покрасим в белый цвет. И для того, чтобы на нем держалась краска, я беру эпоксидный грунт. Немного компонента А, немного компонента Б, палка-мешалка и грунт готов к нанесению. Этим я и занимаюсь. Отличие этого эпоксидного грунта от обычного акрилового в том, что он отлично держится на таких непонятных поверхностях, как облезший и отслоившийся хром. Пока грунт сохнет, мы занимаемся треногой, на которой и должна разместиться фара. Ее мы делаем из дуба. И начинаем с того, что подготавливаем все детали. Проход за проходом, деталь за деталью. Вообще всю эту деревянную конструкцию мы придумали и сконструировали сами. Основная задача была по максимуму отказаться от металлических элементов, так как мы в первую очередь работаем с деревом, и нам это очень нравится. Именно поэтому на ЧПУ были сделаны вот такие элементы. Немного позже конструктор соберется, и все станет на свои места. В итоге мы сделаем 2 варианта ножек. Один будет в классическом исполнении, а второй с эпоксидкой. Куда же мы без нее? Так вот, сейчас мы напиливаем элементы для классической треноги. Конкретно этими элементами и будут заканчиваться ножки, поэтому мы и запиливаем их таким образом. Затем делаем выборку в соединительных элементах. Сперва циркуляркой, проход за проходом. Стамеской убираем оставшийся массив и приступаем к чистовой доводке. Для этого берем спиральную фрезу от CMT, и если честно, я в восторге, насколько же легко и чисто она режет.
для дальнейшего соединения делаем отверстие. И уже теперь можно собирать конструкцию на клей. Второй вариант ножек будет точно такой же в плане конструкции, но я постараюсь сделать что-то вроде эффекта левитации. Для этого я ломаю дубовые бруски молотом Тора, а вы наслаждаетесь кадрами. Места разлома я промазываю дерево лаком, для того чтобы изолировать выход воздуха, и в итоге свести к минимуму количество пузырей в заливке. Затем на лазерном станке нарезаю полосы из оргстекла. Эти полосы точно такого же размера, как и заготовки для ножек. Перекладываем каждую заготовку, для того чтобы облегчить работу в дальнейшем. Да, можно было бы, конечно, разломать широкую доску, залить ее, а потом распилить в нужный размер. Но исходя из опыта скажу, что разломать широкую дубовую доску не очень-то и просто. Но даже если получится, сам излом будет не очень красивым. Когда все перегородки на своих местах, занимаемся опалубкой. Тут все по старой проверенной схеме. Сперва термоклей для жесткости конструкции, а затем герметик по всему периметру. Ну и в финале пальцуем по кругу. По доброй традиции я использую состав под названием Wood Pro. Ссылки на все используемые материалы можно найти в описании к ролику. Там же есть промокоды на скидки и другие приятные бонусы. Пользуйтесь на здоровье. Как вы видите, состав очень жидкий, благодаря этому воздух выходит самостоятельно. А пока смола сохнет, нам предстоит согнуть дерево. Для этого я напиливаю заготовки из фанеры, кладу на них вот такой шаблон, который был сделан заранее на ЧПУ, и при помощи карандаша, лобзика и фрезера размножаем такие штуковины. Заготовки, которые должны принять форму этих шаблонов, в 2 раза шире. Поэтому из 2 тонких штуковин делаем одну толстую при помощи шпилечника. На лазере вырезаем еще один нехитрый шаблон. Выглядит он вот так. И нужен для того, чтобы деревянные заготовки не касались друг друга и пропаривались равномерно со всех сторон. Вообще у меня нет большого опыта в гнутье дерева, поэтому сильно запариваться над паровой баней я не стал. Решил сделать из подручных мусорных материалов и просто протестировать технологию. Взял обрезок металлической трубы, положил туда заранее замоченные дубовые ламели и даже не стал заморачиваться пробками, а купил рукава для запекания. По сути, это целлофан, который выдерживает температуру до 230 градусов. И забегая вперед, скажу, что он отлично справился со своей задачей. Ну а дальше побольше скотча, обрезки металлолома, изолента, чайник из мусорки, баллон, который генерирует огонь. И за 20 минут готов вот такой парогенератор в стиле колхозинг стайл. Но, как ни странно, он работает. И спустя 6-7 часов пропарки пробуем гнуть дерево. Тадам! И о чудо! Первая заготовка отлично согнулась и приняла форму. Очень много нюансов, буду дальше изучать эту тему, так как некоторые заготовки местами дали трещину. Итак, тем временем смола высохла, и я разбираю опалубку.
Спустя несколько часов обработки у нас имеются вот такие заготовки, которые позже превращаются вот в такие ножки, которые я крашу в темный цвет и покрываю глянцевым лаком, для того, чтобы максимально подчеркнуть место излома. К этому времени пропаренная заготовка высохла и, как вы видите, отлично держит форму. Ее также обрабатываем и красим. Для того, чтобы все три ноги у треноги были на одинаковом расстоянии, мы закрепили цепочку вот таким образом. И она, по сути, является ограничителем. Теперь осталось дожать фару и собрать все воедино. Грунт уже высох, и мы красим фару в красный цвет, а ободок в белый. Спустя день собираем все воедино. Как вы видите, у меня есть небольшой запас таких ретро-торшеров, поэтому один из них я разыграю среди вас в своем инстаграме. Условия розыгрыша просты, и они есть в описании этого ролика. А конкретно этот светильник мы отправим в качестве подарка главному DIY-ревизору YouTube. А так как доктор Дью как раз заканчивает ремонт своей мастерской, и я знаю, что там есть место, куда отлично впишется такой светильник. К тому же он является большим любителем двухколесной техники, так что это будет прям вообще в тему. Информация по приобретению таких светильников есть в описании ролика. Спасибо за просмотр и добра от топора.